Ты видишь, как оно светится, на какой высоте оно летит, с какой скоростью оно летит. И ты скажешь, нет, ребята, это не то, что не истребитель. Да я когда был, то есть, на, на сборах под Кобелем, приехал приехал наш дивизион из Египта. Учения большие. А там зябровка, стадийская, поддержка. И что-то летит. Быстро и быстро вылетает. Командует подполковник Майор и определиться. Я не видел. Как он определится? Майор не хорошо прибегает. на горку, где стоит плакатор. Прибегает и говорит, Су-25. Примерно так. То есть можно пришел до цели. А этим не надо было долго за Они как только поймали потому если, если вы не знаете, что, ребята, ну здесь я ошибся. Не хотели мы транспорт этот сам, не Путин надо сбивать, не мы, не мы. Ну на войне ошибки были. Американцы сели что-то. Нет, они начали эту гадость говорить, Су-25, у которого ни ракет нет, ни высоты нет. Ну, судят, ну мы ошиблись ребята, мы можем... ну они же пары Как только стреляли, тут же объявили, сбили у пропуски. Это. Российское телевидение через 40 минут гордо объявило. Наши дорогие повстанцы, бля, сбили сепаровские транспорт. Вот как, значит, Вот это мы все так все делаем. Раз, раз, раз. Головки я вам рассказал. Космос! Последнее, чтобы вас не было, вы уже устали. В украинское время, поскольку мы под, на, под началом Национального космического агентства, нам загрузили новые задачи. А именно, как, как, всегда, мы нарывим, даже как ни странно, два, даже как ни странно, две вещи. Сначала продать арабам за их деньги, что-то сделать лучше, и а потом себе.